Всем привет, на канале Эрика ТВ. Сегодня мы поиграем в Roblox «Построй свой корабль». Так вот, я тут собиралась пойти на розовый, но там кто-то есть, я хочу очень сильно, это же мой любимый цвет. Это он не понимает. Ладно, и белая сойдет, может ко мне потом придет. Так, начинаем с... Давайте попробуем. Да, вот таких. Мне кажется, что все-таки неровно поставила. Да, и сейчас неровно поставила. Вот так вот. Что ж, теперь пол будет вот такой. Криво. Опять криво. Все. Так, теперь... Вот. Нет, 42. Надеюсь, что розовая потом может освободиться. Вот так вот мы пока что там не построим. Так, продолжаем строить. А нет, не выйдет. Да, мне так не нравится. Это все не нравится. Угу. Конечно же будет не нравиться. Что я все на свете убрала. Так, точно код.
Так. Каким чудом ты выбил? Так. Так. У меня 6 блоков таких. Получается, будем застраивать, получается. Тебя. Что ж, вот так вот. Не, криво пошло. Так. Так. Ну вот невозможно подстроиться. Будь потише. Я видео снимаю. Можете, пожалуйста, потише, я видео снимаю. Все закончилось. Получается, когда ты нас можешь спасти. Да. Пас. Молодчинка. Что? Я не буду этим устраивать. Куда пропал мой блок? Все? Как теперь? Думоля. Потише, можно? Это вообще уже. Так. Вот невозможно, когда вокруг разговаривают. Ну, невозможно видеть, снимать это. Я все время перебегала с места на место. Не поняла. Так, смотрите, типа она так вот строит. Можно открыть. Все. Сверху плыть не буду, я внутри. Я внутри буду. Сверху мне просто это будет спасительное. Вот. Что ж, вот так вот. Запрыгиваем назад. Так. Что она не ставится? Что она не ставится? Все, поставилась. Наконец-таки. От этого будет лестница спасительная в дороге. О. Дырочка. Вот это вот убрать. И вот все заделать. Нет? А если так? Все заделось. Все отлично. Такая сижу открытой головой. Ну да ладно.
Хотя, могу, кажется, немножко подстроить. Вот так вот. А так, а так. Ай, не то. Сейчас уберем. Нет, это надо делать вот так. Что-то какое-то странное. Назад. Во, фух, пустили меня. Все, поехали. Закрываем. Нет, все, кое-чего не хватает. Не хватает. Кое-чего еще не хватает. Сейчас покажу, что хватает. Вот все. Где он? Где он спавнулся? А, вот сейчас спавнулся. И С. И вот С. Все, вот так. Так и все. Теперь можно лететь. Полететь. Едем. Потом, когда доедем, купим новый материал. Я видео снимаю, вы тут говорите. Просто. Так. Так. Теперь. Чё? Я сейчас пою, чтобы оно не перевернулось. Ждем. Потом я точно спрыгну. Потом я скинусь. Когда надо будет. Делать мы решились? Ничего не решились мы. Не? Не? Там у меня блоки, походу, очень крепкие. Походу, у меня низ очень крепкий. Ржавыми у меня и, походу, низ очень крепкий. Потом не стану вот сюда вот спрыгну, благодаря туда. Так. Я сейчас скоро прыгать уже буду. Не посмотрю, сколько я золота получу. Ё. Не. А нет, вот, все-таки крепкий не был. Ё-моё, того прокопала. Все, это уже мощь. Я же говорила, упадет. Я сейчас скоро прыгать буду, я вам скажу. Я скоро прыгать буду. Если оно развалится, я прыгать буду. Сейчас посмотрим, снесет там что-нибудь еще. У меня сейчас такое ощущение, что сейчас мы свалимся. Нет, не сваливайся, я тебя прошу. Можем открыть, я подготавливаюсь уже, когда уже ровно будет 40 минут мое видео, 14:40, я буду прыгать. Прыгать и будем заканчивать видео. Давай. О, мне крышу снесло. А нет. Так сделать, что не снесло. А так снесло. Не, ну сейчас точно будет. Сейчас точно будет. Тут шары катаются. Я же как раз по бокам, они по бокам. Не по бокам сваливаются. И все. Стоп, он куда? Как раз врезал.
Все, я выпрыгиваю. Что ж, вы были на канале Эрика ТВ. Всем удачи, спасибо за просмотр. Всем пока-пока. Специально, пока, ей.